Спрашивают, какой мотор поставить на УАЗик вместо 417. Ну, либо есть ли смысл переделать 417 под инжектор. Только в одном случае есть смысл переделать на инжектор, если у вас УМЗ 417 800, который под сальник, переходная модель. У него головка стоит 421, стоит коленвал 421, но поршня на 92 с мокрыми гильзами. Вот в этом случае можно переделать его, поставить головку от 4213 совсем навесным, да, переднюю крышку. Ну, то есть переделать его под инжектор. Эксплуатироваться будет нормально, нужно только прошить блок управления, все это отстроить, и все будет ездить очень хорошо. В других случаях проще поставить 4216. Либо в идеале, если найдете полный комплект 4213, да, с буханки, либо там с 3160. Это мое мнение, да. Например, кто-то советует поставить 409. Смотря для чего у вас УАЗик. Если вы ездите по грязям, по бездорожью, да даже по трассе 4213 на 5-ступке едет вообще нормально. И в соревнованиях, и в бездорожьях, но ремонт дешевле. Если хотите 9, оборотистый, ГРМ, ремонт гораздо дороже, в основном для города. Ну, либо его надо 9 еще дорабатывать, у него ценник, во-первых, другой, и расход бабла будет больше. А эффекта особо вы не увидите. Все, так что мое мнение, лучше 4213 либо 4216.